Привет, на канале Леди Настя. Вы на канале Леди Настя. Всем привет. Мы сегодня открываем главную кухню. Кухню будем открывать. Сейчас я... Кухню мы купили для нашей маленькой куколки, да? Да. Ляли. Сейчас я ее открою сама. Ух ты, какое. Ой. Ух ты, Что ты там достаешь? посуда. Посуда, да? Вот такая замечательная у нас есть посудка. Что у нас там есть внутри? Давай посмотрим. Чайник. Чайничек, да? Кастрюлька. А это крышечка до чайничка. Для чайничка специальная крышечка, да? Что у нас там есть? Кастрюлька. И плита собранная. Еще есть большая плита, да? Да, она собрана. Ну давай вытаскивай. Поможешь? Ну давай я помогу. Вот такая у нас есть плита. Часики. Давай расставляй посудку. Так, а ты разверни сюда. Вот сюда. И к стеночке ее поставь, тебе так будет удобней. Забери оттуда кулечек. Вот так. Чайничек у нас поставили на плиту. Есть А это кастрюлька. что такое, папочка? А это, наверное, духовой шкафчик. Духовка, да? А ну открой картинка, какая там нарисованная. А, ну да, видишь, это там выпекают. Можно казанчик ставить, пирожное печь. Я сделаю сейчас честно. Тесто. Ну давай, что у нас Что там? такое, наклеечки? Ну это наклеечки показаны, видишь, что это специальная духовочка. Можно в духовочке выпекать. На плите варить еду. А, там даже есть специальные штучки, куда можно прикрепить эти, да? Да. Да. Вот эти что-то можно только. А, ну да, на картинке так оно и есть. Там показано. Да. Так, у нас есть лопатка в наборчике и специальная такая, как вилочка. А на картинке, видишь, получилось, что они показали Аполлончик и брушлячок. Вместо этого другое тарелки поставили. что-то. Две тарелочки, да, есть? Да. А, крышечку. Видишь, крышечку ты забыла поставить на кастрюльку. Сейчас я оставлю тарелочку. Ну, сюда. Куда ты ее будешь ставить? Покажи. Тарелочки. А вон же, видишь, сбоку есть место. Вон сбоку две полочки. Две? Вон возле духовки, возле духовки. Вот это? Нет, с другой стороны. Вот, да, и выше немножко. Видишь, полочка есть. А чашечки? А чашечки, ну, видишь, как на картинке показано. Чашечки можно поставить тоже туда же. Да, на Да. тарелочке. На тарелочки. А на тарелочке мы сначала ложим поставили, да? Да. А, вон ты еще забыла ложечки поставить. Куда они? Ну, ложечки, и на картинке показано, что они в чашечке. Вот так? Я думаю, что там возьму, как я сделала. Так как ты... Не, ну можно по индивидуальному, не обязательно повторять так, как там нарисовано. Можно по своему. Не, ну тебе же надо тогда, получается, поставить конкретно на место для А где плиты. сейчас включать? Сейчас включать плиту. Да, ну ты кастрюльку подвинь. Видишь, она у тебя стоит не на... Вот так оно должно Я быть. буду за куколкой. Не, ну подожди, а ну покрути вот эти вот штучки, которые там. Крутятся, они ничего не щелкают. Вот это наклеечки вот так просто. Да, а ну попробуй, влазит в эта кастрюлька сама в духовочку или нет. Вылазит. Залазит, Это да? когда- А если закрыть, оно закрывается или нет? И поставить и закрыть. Закрывается. Закрывается, да? Так, там есть еще часики, да, я смотрю, что нарисованы, но они просто, да, как наклеечка идут. Так. Часики это время, да? Не, ну это, наверное, таймер, который показывает о том, сколько надо еду готовить. Да. Сколько она будет вариться? Да. Вот на этой плите можно на чайничке за водичку кипятить, да? Да. В кастрюльке можно варить набрать супчик. водички, и там варится чай. Чай? Да. Не, ну это просто закипает водичка, а потом уже делается чаек. Да. Ну, кто там пьет чай, кто пьет кофе. Да? Я буду за куколкой и буду готовить. Не, ну мы же специально купили вот такую плиту для того, чтобы потом в последующем ты готовила для своей куколки, да? А давай что вот мы- это вот за штучка, ну сними. Как она как вилочка, да, получается? Да. Под ней брать Вилочка. Вот так накалывать еду. еду, ну сними. А ну дай посмотрю.
Вот такая вот штучка. Она больше похожа как рогачик. Так, типа раз и вынимать. Да? Да. А ну то мне дай лопаточку. Сейчас я повешу эту штуку. Кастрюля взлетела. Кастрюля слетела, да? Не, ну лопатка, только правда, что она пластмассовая, так как настоящая лопатка, чтобы переворачивать. Вот даже блинчики. Блинчики переворачивать? Да. Не, ну естественно, если блинчики жарить, то блинчики потом можно переворачивать. Теперь Всё, будем цепила. гладко приготовить ей чай. Чай? Ты хочешь ей сразу делать чай? Да не, здесь чай, потом уже делать. Потом будешь делать? Ну давай тогда включай свою плиту. Нет, Пусть она сначала пока... надо куколка. Куколка. Она будет, как я буду готовить, смотреть. Смотреть будет? Да. Ты хочешь показать ей, как готовить на плите? Да. А больше ничего не хочешь? Сама не хочешь делать? Я буду сама один, а моя ля будет смотреть. Смотреть будет, да? Да. Как ты готовишь кушать? Да. Понятно. Я Тебе, пой- Я тебе пойду. нравится эта плита? Да, я пойду за ней. Ты пойдешь за ней? Да. Понятно. Куда? Ты уже пошла за ней? Что ты ей будешь делать? Картошку. Картошку? Ты ей будешь варить картошку? Да. Сейчас я вот сюда посажу. А здесь я буду сама готовить. Папа, давай это будет холодильником. Холодильником? Да. Нет, ну смотри, там же специально нарисовано, что оно. Ну хотя, в принципе, по виду, хотя не знаю, где это практикуется, что холодильник был под плитой, плита ж она греет, поэтому ну, не может быть под холодильником. Ну хотя, как для тебя, как поиграть, то можно сделать и так. Да? Да. Что, ты наливаешь чай в чашку? Подожди. Подождать? Да. Да? Теперь замешаем. Размешаешь? Да. Ой, нельзя тарелка. Масса. Я сейчас размешаю. И все. И можно включать. Все. Всё, Теперь наберу включила. водички. Все. Все, Готово. ждем. Готовится? Да. Да. Надо подождать. Чудо плита Насти, да? Да. Это надо подождать, пока вот столько не будет времени. Времени, да? Надо, ну, конечно, надо немножко подождать, пока оно Да. все приготовится. Пока вот до этой цифры не дойдет. Да. Да. Закипел чайник, надо выключать. Нет, все. Еще нет? Да, Надо ну еще- только что на это, а теперь на Ну, это. теперь на это, да, Да, должно быть? надо еще было вот это и потом вот это. Надо чуть подождать. Подождать надо немножко. Еще две цифры. 2 цифры еще подождать. Было 3, а сейчас еще одна остается. Еще одна остается. Все, Все, готово. готово. Давай разливай. Подожди. Плиту я выключаю, чтоб не горело. Сейчас. Ой-ой. Разлетелось. Разлетелась, да? Да. Это будет без ложечек. Без ложечек. Да. А я наливаю чай. Все. Чай готов. И 2 чашечки себе и Ляле. Ну, конечно. Еще Не надо буду никого сейчас оставлять. насыпать. Сейчас буду насыпать картошку, у меня есть мясо. Только только нагретое уже. Понятно. В холодильнике нагретое. Не, ну в холодильнике оно холодное, оно не может быть нагретое в холодильнике. Да нет, там есть кулечки, оно не замерзшее. Не замерзшее? Нет. Ясно.
какой свой холодильник. Холодильник у тебя там Вот здесь сбоку. он. Понятно. А вот мясо. Да. Ну типа понарошку, да? Так, вот такая у нас есть замечательная чудо-плита, которая будет нам, вернее не нам, а Настюше помогать готовить ей еду. Да, Настюш? Да. Я специально сейчас буду кормить. Понятно. Ты решила ее накормить, да? Да. Что она у тебя наелась, аж перевернулась? Нет, я не Нет? хочу. Ясно. Ты сама решила все, не оставляешь ей ничего, да? Всем, кому понравилось наше видео, Ставьте ставьте лайк. лайки, подписывайтесь на наш канал. Всем пока! Пока.